Ну, прежде всего хочу поздравить сегодня всех с праздником и пожелать, чтобы в наступающем новом году как можно больше у всех было здоровья, ну и, естественно, чистого мирного неба. Сегодня по поручению инициативной группы у меня состоялась встреча с городским головой Валерием Коломейцевым. Значит, на этой встрече мы обговорили вопрос, инициативу этой группы о создании в городе Ладыжине под открытым небом музея Украинской Лады. Идея была поддержана Валерием Коломейцевым и было высказано всяческое содействие нашей инициативе, нашей идеи. Поэтому я хочу всем предложить, кто интересуется, кто болеет за свой город, подключиться к этому проекту провести обсуждение этого проекта. Ниже будут приводи, приведены контакты, по которым можно будет соединиться. Вот. Ну и оказать естественно материальную поддержку. Почему? Потому что этот проект требует особого финансирования и особой поддержки. Поэтому ждем ваши предложения, ваши инициативы и приглашаем к разговору и сотрудничеству. До будущих встреч.